Обязательно, но дело в том, что а, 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 тут один момент. Можно их тихо, пожалуйста. На данный момент я разговариваю. У меня есть такое полное право. Пожалуйста. Первое, то, что я зарегистрирована, я находилась сегодня целый день, следила за порядком. У меня есть право на основании нарушения предоставить акт голови передали комиссии. Не, не тогда не и принять этот документ. Или отказ официально на вот этом документе. Я имею полное право.

Покажите, пожалуйста, регистрацию в, жур... в вашем журнале, если это журнал. Регистрация есть. Правильно, если я, я зарегистрирована, то я сфере, маю право. Нет, если я маю право, вам банку, дайте, банку, дайте, банку, в в право. да, где банк, то все есть. Как наблюдатель, как наблюдатель. Вот нарушение с вашей стороны. Я не пришла к соседу, я на данный момент Все равно, два человека имеют право. Мне сейчас да. позвонили, все все что Чем более, чем более. Это называется формальность. У меня есть право. У право. Нет, я зарегистрирована, мне не дают, официально мне не дают. Это очень плохо. Это очень плохо. Я тоже зарегистрирована. А где вы зарегистрированы? У меня.